Сейчас покажу вам систему плиткорез Ruby Slim систем TS-125. Вот он. Значит, крепится планка, зажимается струбцинами. В данном случае вот 4 плитки по 30. Был бы больше стол, можно было бы сразу больше плиток одновременно. Устанавливаем плиткорез, подключаем пылесос, пылесос, вот. Задаем нужную глубину. В данном случае я на, на всю длину я не хочу пропиливать, на всю глубину, чтобы не давать нагрузку диску лучше пройтись два раза. Вот петрушка, Пыль, конечно, есть, но немного. Вот, пропил сделал небольшой, уже можно на слом и, ну, я думаю, еще прогнать пару миллиметров. Вот он еще один пропил, практически все пропилил. Вот тут единственный скольчик, это плитка рифленая ее уже не получится шлифовать кромку а если бы была ровная можно было бы и кромку снять на ровной плитке Но каждая плитка требует подбора своего диска в данном случае диск китайский паутинка такая. Ставил вот этот. Так, декор слим. 115 он конечно рвет вот он я им пилил он рвет очень он вот такой вот плиткорез